13-й лунный день, согласовывая свои планы дня с влиянием Луны, вы получите в подарок удачу и успех. 13-й лунный день ⁇ День колеса. Важно в этот день быть активными как физически, так и в контактах с людьми. Не стоит в этот день голодать как в физическом, так и в информационном смысле. Аффирмация дня. Я оставляю все, что мне мешает или лишает сил. Я открыта для нового. Тринадцатый лунный день – это день начала нового и освобождения от груза прошлого. Мы оставляем позади все, что нас отягощает, и раскручиваем колесо судьбы к новым открытиям, знакомствам, знаниям, успехам. Представьте вращающееся колесо, к которому вы прикрепляете свои желания – Новые цели, новые представления о мире. И только когда колесо сделает полный оборот, только тогда все осуществится. Помните, что для этого требуется время. У кого-то все реализуется сразу, у кого-то в течение месяца, а кому-то необходимый год или три. Скорость вращения вашего колеса зависит от силы вашей энергии. Старайтесь как можно больше получить новую информацию, начинайте обучение. Сегодня приветствуются контакты, встречи, работа в группах. В этот лунный день можно освободиться от прошлого. Вас оставит все, что мешает жить. Однако могут припомниться старые проблемы. Будьте спокойны и уверены в себе. Сегодня каждое решение будет приносить силы для новых свершений. Собирайте информацию, Сегодня вы получите исключительно полезные сведения о себе и мире. Выполняйте практики, которые помогут вам оставить в прошлом то, что устарело. Взять с собой нужные знания. Увидеть в будущем то, что будет необходимо. Но не путаться в миражах. 13-й лунный день. Обзваниваем знакомых. Покупаем полезности для дома и быта. Обязательно делаем что-то, чего никогда не делали. 13-й лунный день это день соответствия желаний и возможностей, день изготовления талисманов, работы с собой, основные свойства дня. День проверит, насколько вы и ваша деятельность соответствуете накопленным опыту, знаниям и способствует приведению в соответствии желаний и возможностей. Это день групповых контактов. Очень хорош для обучения. Давайте отложим книги. Сегодня хорошо учиться у людей. Только проявим известную осторожность в освоении информации. Сегодня мы можем впасть в крайность. Сбор бесполезной информации. Давайте не будем забывать, бесполезная информация загромождает разум. И нам становится очень трудно сделать выбор даже там, где он очевиден будьте осторожны. Удача и везение. Счастливое число 4, стихия дня, дерево. Счастливый цвет синий, индиго, ультрамариновый, васильковый и сапфировый. Мотивация дня. 13-й лунный день мотивируйте улучшениями условий жизни. Покупку новых полотенец, выдачу канцелярий, новую кофеварку и прочие бытовые удобства Приурочьте к этому дню, и вы еще долго будете наслаждаться тем, что у вас отлично налажен быт. Создаем настроение. Для создания хорошего настроения прическу и укладку сегодня рекомендуется делать самостоятельно и только дома. Это вся информация на 13-й лунный день. Делитесь, пожалуйста, этим видео с другими. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до скорого!